Да кто тут ко мне пристал? Что это за бандит? Что это за бандит? М? Бандюк. И к маме пристает, и ко всем пристает. Что ты кусаешься? Что ты кусаешься? Мои девочки. Хорошенькие мои, хорошенькие. Тюх-тюх хочется, да? Чтоб потюхали. Ты, ты. Привет, красавица. Как поживаешь? Ты моя лапочка. Такие глазики большие. Привет, карамелька. Ты тоже балуешься, да? И всем надо напасть. Да, милашечка. Что мои сладкие, и вам надо. Ты бандит. Спасибочка. Хорошая моя девочка. Милашечка, конечно, тоже хорошенькая. Как же, вы все хорошие у меня. Вот какие вы хорошенькие. Друг друга умываете. Тётя, это больше глазик такой-то. Тихо. Ты нападать будешь? Ты моя девочка. Ты моя лапочка.
Вы мне дадите его раскрыть? Сразу залезли в него. О, кто там кусается? Уставший домик. Так, тихо, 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 тихо. Все нормально. Я не успел его даже открыть, а вы в него уже залезли. Всем хочется быть. Что ты делаешь? Бандит. Бандюк. Чего вы кусаетесь? Я хочу тебя погладить. Карапузы. Что это за бандитка? Что это за бандитка? А ты кто такой? А ты кто такой? А? Тимур Лёпочка.
Ты моя девочка.